Всем привет! Вчера поймал живчиков. Сегодня с Сашей будем ставить джерли, плоски, ловить больших окуней, огромных щуп и так далее и тому подобное. Такие у нас планы. Снега накидало много. Ну, проехать можно, проехали. Вот, камера что-то глюкнула, села. Сейчас только немножко зарядился, потом опять на заявку поставлю, ничего страшного. Вода выступила, замерзла. Так, блин, ходить, видно, нет. Ходить стало хорошо. Вообще удобно, вообще красота. Рано, сейчас затемно. Ну, сейчас расцветает. Вот, быстренько сейчас поставим, там видно будет. Все. Одну жерлицу поставили. Что-то так темно вообще, да? Вот. Одну жерлицу поставили. Сейчас будет расцветать. В следующей съемке буду показывать. Короче, когда расцветет. Потому что иначе. Ну неинтересно, короче. Ладно, все, давайте. Еще доставится. Еще последний совсем расцвело. С работочкой. Крутит. Ага, вижу. Ну все, началось. Зажевывает. Такой. Флаги горят. Ага, вижу. Мотает, давай. Все, хорош. А? Да, все. Все, она развернула, все, сейчас подмотала же, она все. Сейчас закладывает. Или бросила. Ага, вижу. Она еще не знаю. Идет? Нет, нет. Не. Волка размазывает. Да? Хорошо, значит, хорошая. Мелкая, да, вот. Ну, начинает потихоньку срабатывать. А. Два пристрелочных уже было. Сейчас вот третья сработка. Бегу. Ой. Понимает вкус. Вот это, короче. Не понимает он вкус плотвы, короче. Плотву ни разу не видел так. Берет и бросает, сволочь. А еще сейчас распробуют. Все жирные поставлены. Сегодня такая погода чудесная. Ветра нету. Минус 8 градусов на улице. Погода наилучшая. Ветра вообще нету. Ставили жерлицы. Короче, маленький заливчик весь переставили. Я все свои поставил, санки еще ставят. Всем хорошего настроения, как всегда. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Если понравится. Сейчас еще и мужика половим. Крупного. Ну а когда будет клевать, я покажу. Чё, беготня началась, блядь? Самый дальний флажок.
Не, ну погода хорошая, лед отличный, вообще вода выступила, замерзла, блин. Ходить одно удовольствие. Я на такой рыбалке, ну, 100 лет уже не был. Ну прям все зашибись. И друг у меня зашибись, Саня зовут его. Саня, помахай рукой. Вот так вот сделай. Во-во-во. Вон, видишь, окуней тягает. Ну прям, ну все сегодня зашибись. Ну и погода. А лес какой красивый. Ну, ребята, посмотрите, а. Вот этот, прям вот этот мороз выступил. Вообще обалдеть. Ну красиво же, да? Согласны? Согласны. Даже если не согласны, согласны. Вот так вот бывает. Все сегодня. Прям, ну, прям все. Даже если клевать больше не будет, и то хорошо. Блин, вообще классно. Сейчас посмотрим, что тут у нас. Сейчас. Не, не крутит уже. Так. Так, сейчас настроим. Так, все. По-моему, крутит. Знаешь, когда дергается. Саня, сейчас будет. Багор у меня там в шарабане, я заставлю тебя побегать. Не, что-то больше не крутит. Не рано? Ну что ты материшься-то, а? Да-да, согласен с тобой. Опа! Вот такая щучка, ребят. О, какая. Вот такая красивая, да? Такая небольшая. Такая вообще такая. Вот такая красивая. Все. Все, спасибо. Все. Удачи. Вот так вот мы ловим. Саня, живец далеко? Ложок стоит. Ай, Саня, пятерка, блин! Поймал. Поймал. Петля была. Какой-то он жадина, даже не отпустил. Тянет, потихоньку тянет. Вот она сейчас разворачивает ее. Ну, остановилась сейчас. Наверное, клюнул, наверное, но...
Флажок грохнул, я аж подпрыгнул. Ну, бросил, ну. Вообще сожрал его. Вот такая. Вот такая фишка. Все, хватило. Вот такую вот поймал. О, какая. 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 Душечка, наверное. Опять бегу с работкой. Опять бегу. Ура! Бегу. А, не мотает. А, наверное, опять сбил просто. Так примеряется, наверное. Идет. Вот так, такая щучка. Такая, да? Вот такая вот хорошенькая, да? Еще одна, а? Все, зашибись, дело пошло. Давать начал. Такая. Весь экран, да? А, здорово. Все, ждем следующей поклевочки. Крутит, молодец. Ой, хорошо крутит. Все, кончилось. Вот так нахуй, понял? Вот такая щучка клюнула. Бонус там. О, еще одна щучка такая поймалась. Такая вот клюнула щучка. Ага, щучка такая. Короткая, толстая. Здорово. Батарейка садится. Смотрите, какие кадры, да? Лес. Красивый лес.
заснеженный, морозный. Все обалденно. Красиво. Красота. Вон залив весь в флажках. Нормально, камера отогрелась, работает. Опять бегу, опять сработка. Горит флажок, не крутит, не вижу. Ну да, стоит давно уже. Но... Может. Опа! Сразу такой небольшая щучка. Все. Без предусловий. Раз и все. Молодец. Камера садится, замерзла, так что тратить батарейку не будем. Пока не клюет, так можно поиздеваться. Вот это полынья. Больно мне уж интересно, почему она не замерзает. Вот. Дырка интересная. Родник. Дыра такая, пропасть. Точно родник, ну. Дырка такая. Везде вроде лед крепкий. Были, а там внутри такая дырка, оттуда вода идет. Но в воде железа много, видно, что че делаю. А там тоже, да? Ладно, ближе подходить не буду, правда страшно. Лучше если я боюсь, тогда не страшно. Вот так вот по барабаче. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать щук. Немножко окуньков. Вот, будем заканчивать сегодняшнюю рыбалку. Сейчас будет темнеть. Будем собираться и домой. Но лед хороший. Вообще. Удобно было целый день ходить, не почти не устал. Всем привет, Макс. Максу в отдельности, Максу Зайцеву, который канал «От озера до озера». Огроменный привет тебе. Вот. Спасибо, что смотришь. Вот. Так что, давай, удачки тебе. Вот. Так что вот так. Все, пока. До следующих видосов. Но сейчас будет их немного, потому что зима, глухой сезон, работы много. Под Новый год все-таки в туристической компании работаем оба. Работы много. Выходные редко совпадают. Так что, ну как-то так. Ну что, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем хорошего настроения. Примерно как у меня. Ну и как у Саши. И как у меня. Все, всем пока. Камера глючит. Уже все, сматываться, все попрощались. И еще такая щучка. Опа, такая вот щучка, раз так. И все, и нормально. Ну, это последняя. Саня, возьми, я тебя сфотографирую. Ой, вот она как выплескивается. О, вот так вот, Саня. Так, о, все.
Ага, да. Вообще обалденно гулять. По льду. Смотрите, красиво, да? Правда, уже ветер. Так будет видно. Ну как видно? Так и есть. Все, началась дорога домой. Не дальняя, но хорошая. Красиво, да, согласитесь, красиво. Вообще, мороз когда ударит, вообще красота.